Спасибо, что так быстро пришли обсудить проблему Шермана. О, это не проблема, директор Пурди, я ждал этого. Ждали? Да, ко всему, что касается Шермана, я готов. Вот учебный план с учетом продвинутой подготовки Шермана, и даже не надо будет переводить его на пару классов старше. Его задание по алгебре, список книг и ссылка на мой сайт, чтобы он поскорее мог начать изучение китайского языка. Мистер Пибоди, я не говорю, что не надо учить французский, пусть учит повар. Мистер Пибоди! Что, мало? Суахили? Рукомочи Хитоши? Шерман взял и устроил драку. Боже мой. Снимки сделаны для страховой компании. Он укусил ее. Должна сказать, нехорошо для вас, мистер Пибоди. В конце концов, вы же собака. А кто позволит? Я бескрупулезный агентство по защите детей. Обязаны закон извещать обо всех новых инцидентах. Шерман прежде ничего подобного не делал. Я уверен, была причина. Дети, конечно, издевались, Пурди. Детей нормально дразнить. Но ненормально кусать. Задолбал храпеть. Это следствие Ты плохого чё? воспитания. По моему мнению, пёс Ты мне спать не даешь, алё. настоящим отцом для ребенка. Давай, не храпи больше. Что я добился права усыновить Шермана в суде. И суд уже заплатит за право. Храпуля. А, Тим? А если обнаружите подходящее Храпуля.